А вы знали, что в Японии на протяжении нескольких столетий были в моде черные зубы? А что европейские дамы из высшего общества почти все ходили с насекомыми и паразитами в своих волосах? В этом видео я расскажу вам самые ужасающие и странные факты о моде прошлого. А в конце ролика вы узнаете о мучениях, которые доводилось испытывать маленьким девочкам из Китая на протяжении тысячи лет. Приятного просмотра. Кринолины. На что только не пойдут девушки ради красоты. Сейчас популярно использовать большое количество косметики, скрывать все недочеты кожи и многое-многое другое. И все это довольно сильно влияет на здоровье кожи. Я вот однажды взял какое-то средство для кожи лица, которым пользовалась моя знакомая. Это просто ужас. И тут я невольно вспомнил историю, которую я изучал в школе. Как барышни пару веков назад носили огромные юбки. И я как раз нашел несколько интересных фактов об этой моде. Такие огромные юбки называются кринолинами, и появились они в 30-х годах 19 века, правда, наибольшую популярность обрели ближе к середине века. И вот что интересного я нашел на этот счет. Кринолины позволяли создавать эффектные силуэты, которые были популярны среди высшего общества. Широкие юбки сужались к талии, подчеркивая ее стройность. В модных журналах того времени часто можно было увидеть изображения дам в платьях с кринолинами, что отражало идеалы женской красоты и элегантности. Правда, у этого течения был ряд недостатков. Их большой размер затруднял передвижение, вход в узкие двери и даже сидения. Часто возникали комические ситуации, когда женщины не могли пройти мимо друг друга. Кроме того, известны случаи, когда кринолины воспламенялись от источников пламени. А еще я узнал, что подобную одежду могли носить только весьма состоятельные люди. Во-первых, сами материалы были весьма дорогими. Во-вторых, чтобы носить такие юбки, нужна была целая команда из прислуги, которая могла бы хоть как-то ухаживать за своей госпожой. Так что, если бы я встретил на улице подобную барышню, я бы сразу понял, что она происходит из высшего общества. Правда, в наше время подобное считается чем-то весьма комичным. Катпич. Вообще, мода — это очень странная штука, я еще понимаю. Огромные юбки, которые сужали талию. Но вот следующий предмет, который в свое время считался наиболее эстетичным, вызывает у меня весьма противоречивые эмоции. Ведь это катпич. Не знаете, что это такое? Я тоже не знал, пока не начал готовиться к этому видео. Так вот, котпич — это специальный паховый мешок, который был крайне сильно популярен среди мужчин в 16 веке. В чем смысл такого предмета? Его первоначальное назначение было функциональным. Он обеспечивал комфорт и защиту для мужских половых органов при ношении узких штанов. Правда, спустя некоторое время данный предмет одежды превратился скорее в элемент моды, который символизировал мужественность и статус. Изначально катпич имел весьма полезную функцию. В него можно было положить небольшие предметы, например, деньги или ключи. Ну а спустя век его начали использовать совершенно по-другому. Знатные мужчины старались приобрести самый большой и вычурный катпич, чтобы он максимально сильно выделялся на фоне остальной одежды. И надо сказать, когда все вокруг носят нечто подобное, то среди общества это начинает считаться нормой. Спустя некоторое время котпич стал самым настоящим символом сексуальности и даже мужественности. И чем больше он был, чем лучше были материалы, тем более значимым считался человек. Нередко такой мешочек украшали драгоценными камнями. В общем, странные были в те времена вкусы. Сейчас подобный предмет одежды выглядит максимально комично. Кажется, нечто подобное используется только настоящими профи в балете. Хотя первоначальная идея была вполне логичной. Безопасное место для хранения денег. Мне мама также зашивала деньги в трусы, когда я отправлялся в детский лагерь. А у вас были подобные истории? Делитесь ими в комментариях. Охагура. Ладно, пора мне рассказать вам о реально странной моде. Вот вы когда-нибудь могли бы подумать, что где-то в мире считается красивым иметь черные зубы. В наше время считается, что даже желтизна – это уже плохо. И если у тебя не белые и чистые зубы, то, скорее всего, в обществе тебя будут недолюбливать, так как это признак нечистоплотности. Но вот в Японии в период Эдо, что был в промежутке с 17 по 19 век, было принято чернить свои зубы. Да-да, какой... И будь парень с гнилыми и черными зубами, считался бы у них самым настоящим Аполлоном. И, как обычно, все берет начало из высшего сословия. На расцвете популярности охагура практиковали лишь аристократ и самураи. Но спустя какое-то время новое течение моды приняло более масштабный оборот. Правда, не стоит думать, что подобная практика была чем-то плохим. На самом деле, в те времена это был весьма действенный способ защитить здоровье своей ротовой полости. Раствор, использовавшийся для чернения, имел антисептические свойства и помогал защитить зубы от кариеса и других заболеваний. Правда,
Правда, его состав был весьма странным. Туда добавляли растительные компоненты для улучшения вкуса и запаха, а также ферментированные железные опилки, смешанные с уксусом и чаем. Зубы покрывались этим раствором несколько раз, чтобы достичь глубокого черного цвета. Процедура проводилась регулярно, так как краска со временем смывалась. В традиционной японской культуре черные зубы считались красивыми и утонченными. Контраст между белой кожей лица, которую женщины часто выбеливали, и черными зубами создавал специфический и гармоничный образ. К тому же, чернение зубов было признаком зрелости и статуса. В период Эдо эту практику часто связывали с браком. Замужние женщины и гейши регулярно чернили зубы. Это также служило своего рода символом принадлежности к определенной социальной группе. Сегодня охагура редко практикуется, но оно все еще сохраняет свое место в традиционной японской культуре. Черные зубы иногда можно увидеть в театре кабуки или на фестивалях, где они используются для воссоздания исторических образов. Правда, лично мне кажется, такая мода выглядит слишком странно и даже некрасиво. Правда, стоит учитывать, что я рассматриваю подобную практику с точки зрения типичного европейца. Ведь в Азии, на самом деле, очень много подобных специфических элементов моды. Пудра для волос. Ну что же, думаю, нам пора вернуться к чему-то более обыденному. Уж слишком странные эти японские традиции в моде. Кстати, если хотите узнать больше про азиатские страны, то пишите в комментариях. Я обязательно найду для вас что-то новое и интересное. А что у нас дальше по списку? А дальше я бы хотел рассказать вам про весьма стандартный предмет моды, который был крайне популярен в 18 веке. Что же это такое? Пудра для волос. Дело в том, что среди европейской знати белые волосы считались чем-то статусным. Они подчеркивали элегантность и красоту человека. По крайней мере, так считалось в те далекие года. Основной ингредиент пудры для волос был крахмал, который мог быть изготовлен из пшеницы, картофеля или риса. В пудру также добавляли ароматические вещества, такие как лаванда, роза или фиалка, чтобы придать волосам приятный запах. Правда, не всегда ее делали лишь белого цвета. В зависимости от тенденций моды, порошок могли окрашивать в серый, а то и в постельные оттенки. Но почему подобное было популярно лишь среди знати? Опять же, вся сложность в нанесении пудры. Волосы сначала натирали жиром или помадой, чтобы пудра лучше держалась. Затем ее наносили с помощью специального пудреника или кисти, максимально равномерно распределяя по всей площади. А для создания сложных причесок использовались каркасы и валики, которые помогали придать волосам желаемую форму и объем. И надо отдать должное. Такой порошок помогал следить за личной гигиеной. Пудра помогала скрыть грязные волосы, так как мытье головы было редкостью в то время. Пудра также впитывала жир и запахи, делая волосы свежими на вид и запах. Правда, в совокупности с огромными монструозными прическами, дам тех времен ее использовали лишь с эстетической точки зрения. Женщины носили огромные парики или укладывали свои собственные волосы в высокие башни, украшенные перьями, лентами, цветами и другими декоративными элементами. И нередко в таких столбах заводились различные насекомые и паразиты. Все-таки помыть голову в те года было весьма сложно, да и на что только не пойдешь, чтобы завоевать сердце любимого человека – китайские лотосовые ножки. Лично мне кажется, что изначально все эти модные вещи и предметы, которые стали так популярны пару веков назад, задумывались чем-то хорошим. Правда, придя в массы, все это приняло немного иной оборот. Но то, о чем я расскажу вам дальше, может буквально шокировать вас своей тупостью и жестокостью. Вот вы когда-нибудь слышали про китайские лотосовые ножки? Нет? Тогда присядьте. В общем, это специфическая практика бинтования ног, которая просуществовала вплоть до 20 века. И, внимание, девушки занимались этим целую 1000 лет, и вся эта традиция оказалась весьма противоречивой. Даже для Азии бинтование ног начиналось в раннем возрасте, обычно где-то в 4 года, когда кости еще мягкие и податливые. Сначала ноги распаривали в горячей воде с травами и животным жиром. Делалось это для того, чтобы кожа становилась мягкой. После этого ноги туго бинтовали длинными лентами. Ну а после конечности сдавливали до тех пор, пока кости чуть ли не ломались. Вот такой вот ужас. А все ради того, чтобы они просто приняли желанную форму и размер. Лично я считаю, что против природы не пойдешь, и подобные махинации не особенно то и помогли бы. Но и на этом все не останавливается. Процесс был чрезвычайно болезненным и часто приводил к инфекциям, гангрене и другим осложнениям. В результате стопы деформировались и становились очень маленькими,
маленькими, напоминая форму лотосового бутона. Не кажется ли вам, что подобное должно было прекратиться в первые же годы после появления, но все это продлилось 1000 лет? Ужас. Хотя я вполне могу понять людей того времени, ведь почти во все времена были весьма странные модные течения, а в Китае маленькие ножки считались признаком женской красоты и изящества. Они символизировали утонченность, женственность и сексуальность. Женщины с лотосовыми ножками имели высокие шансы на удачный брак. Так что родители сами издевались над своими детьми, чтобы отдать дочь в более успешную семью. К тому же лотосовые ножки были признаком высокого социального статуса. А еще из-за того, что женщины с лотосовыми ножками были физически ограничены, они не могли выполнять тяжелую работу. В общем, не самая приятная история, не так ли? Корсеты. А еще я недавно услышал такую интересную фразу, которая реально имеет место быть. И звучала она так: мода циклична. В начале истории красивыми считались более спортивные и худые люди. Потом слегка полные девушки и мужчины были самым настоящим идолом. Сейчас тенденция также меняется. Но так работает не только с пропорциями тела, но и с одеждой. Вы уже наверняка заметили, как в наше время стали популярны корсеты среди девушек. Правда, они далеки от того, что творилось несколько веков назад. Примерно в 16 веке корсеты начали играть очень важную роль в женской моде. Появились они в Европе и изначально были частью мужского и женского гардероба. Внутри таких корсетов размещались специальные жесткие конструкции, а шнуровка располагалась сзади. Их, кстати, было несколько видов. Первый – тюдоровские корсеты, которые носились под платьем. Они использовались для поднятия и сжатия груди, чтобы создать плоский силуэт. Второй – французские корсеты. В эпоху барокко они были наиболее изящными, а использовались с целью сжатия талии и поддержки груди, чтобы создать эффектный и женственный силуэт. И третий тип – викторианские корсеты. Они были высокими и утягивающими, а также обладали сложной шнуровкой. Но для чего все это было нужно? Да все просто. Корсеты придавали девушке женственности и сексуальности, подчеркивая изгибы фигуры. Собственно, все как и в наши времена. К тому же носили их только люди высокого социального статуса. В общем, все как обычно. Правда, было довольно много минусов. Дело в том, что такая одежда крайне сильно ограничивала дыхание. Да и девушки, которые гнались за красотой, настолько сильно затягивали корсеты, что даже ломали ребра. Естественно, ни к чему хорошему это не приводило. Но даже если до подобного не доходило, то как минимум корсеты приводили к деформации ребер и внутренних органов. Так что я очень сильно надеюсь, что такая мода не войдет в обиход и в наше время. Личное мнение. Лично я хотел бы отметить, что все перечисленные сегодня элементы моды были весьма противоречивыми. И, к счастью, со временем люди понимали, что подобные вещи могут приводить к весьма печальным последствиям. Чего только стоят эти бандажи, которые были популярны в Китае на протяжении 1000 лет. Я был просто в шоке, когда нашел статью на этот счет. И на самом деле очень грустно, что подобное когда-либо происходило на нашей с вами планете. Ведь, по сути, ради мнимой красоты из детей делали самых настоящих коллег. И как же хорошо, что подобное больше не распространено среди нашего общества. Правда, это были далеко не все интересные предметы моды, о которых я бы мог вам поведать, и если вы хотите продолжение на эту тему, то обязательно пишите об этом в комментарии. Это были одни из самых странных и интересных предметов моды, о которых вы могли не знать. Делитесь своими мыслями на этот счет. Лично я отмечу тот факт, что для всего того, что я перечислил сегодня, требовалась полноценная профессиональная команда. Кстати, насчет профи. Друзья, у вас есть возможность попасть в нашу команду. Если вы владеете навыками видеомонтажа, можете озвучивать ролики на русском, английском и других языках, или же пишите интересные сценарии, мы будем рады с вами поработать. Пишите в Telegram-бота, ссылка в описании. И спасибо вам за внимание.